Так, у нас 3 маршмелловки. 3 шпажки А4. Пойдем жарить. Ну что, дети, берите по одной. Кстати, они отличаются по цвету. Одна белая и 2 как таких розовых. Угу. Ну, таких. Кто какую берет? Пойдем? Да. Ну, берите. Ну, я не знаю, ну вот это. Пошлите. Красиво. Поснимаю, что мы тут делаем. Аня, подожди, сейчас я приду. Блин, огонь там такой жесткий. Это там картон просто наверное, горит. Вот такая у нас уже ситуация. Вон костерчик. Что там, что трещит? Ой, да, что-то он мощный. Я только людей видела, которые жарят. Глаз хоть попадет? Это нам подарили, когда мы беседку покупали, такой маленький мангальчик. Сейчас я туда, давайте А4 спалим. Кстати, он же любит огонь. А4 огонь, он вечно пишет, помните? Да, лава-лава. Лава-лава вот тут. Вон даже огонь внизу, язычки огня. Ну что? Он хочет, чтобы сгорело. Мам, только надо это, отбежать. Мама, только надо? Главное, чтобы... Мама. Все, пошел. Процесс. Да вот так. Мама, а у меня хоть рука не поджарится. Ой, прямо глаза потом теплые от этого. О, на камеру так красиво, кстати. Ну, блин, я подела. Ну вообще да, надо подождать. Вообще я вот тут держу руку, уже больно. Но оно должно запекаться, получается. Он запекается, это я вижу. Стойте, кажется, у людей по-другому. У них там еще Может какая-то сверху надо? штучка. У них Ну смотрите, уже что-то оно темное. горячее, наверное. Канцерогены. Оно горячее должно быть. Ой, Блин, ой, пырскает. огонь пустила. Ой, О, какая. ой, это там что-то. Там один раз она чуть ли не потухла. Какие-то палочки коротенькие, Ага. подлиннее бы. Это надо какие-то подлиннее. Да у нас Сейчас, есть наверное, дома, кажется, такие длинные. Берешь такой, и все. Ой, так Такие пырскает. палки Ой, горить! Батюшки! Передержали. О, сахаром запахло жженым. Понюхай. Да нет. А это будет? Красивые, согласна? Давай. О, прямо ноги теплые. Это вообще печка целая. Ага. Ну, слушай, на улице жарко. Ну да. Прям в огне маршмеллоу. Не Жарилось. поджарь. Чур мою Палка хорошую. горит. А, надо Ну, подуй это. Свечка с маршмеллоу. Ну, Ай, а ё-моё, ну ты. да Она блин. липучая. Да, ой, я Палочку плохо. забираешь. Ну да, и что я плохо снимаю? Ну, не снимаю. Ну что, будете есть? Вот эта чур моя, самая нормальная. Я сейчас приду. Может еще подержать? Не. Ладно. Рожку нам подержи. Я не хочу себе горелое. Хочу себе прекрасное. Погреть. Ой, ну ладно, давай это. Вот так жарь. Мама, смотри, как я могу. Я тебе это дело что засняла. Все, Леша, будешь есть? Сосиска поджарит. О, а не горячая. Шашлык, шашлычок. Надо было на Ой, палку. мягкая такая. На, мама. хорошая. Снимай. На. Дальше. Молодцы. Ну как? Лицо человека, Что такое? который первый раз пробует маршмеллоу. Что Дайте такое? папе Что откусить. нагорело? Так это так жарится. Это сахар просто жжет. Зачем им жарить? Ну так надо. Дай папе попробовать. Горело черное. Кто даст папе попробовать? Никто. Вкусно? Ужас. Ужас? Дай папе, если не вкусно. Оно прилипает. Руки черные. Так оно просто мягкое становится. Так палочка Горячее? для этого. На, папина. Ой, Давай, кусочек.
А, самая один не жареная. Вот это жвачка. Маршмеллоу. Просто оно мягкое становится. Правда? Вот тянется, Оно как сыр. сладкое. Как сыр сулугуни. Оно очень сладкое. Да, Так а маршмеллоу, когда вы просто Так, так едите, оно что, не сладкое? Да, не сладкое. Ну, значит, когда при нагреве сахар усиливается. Угу. И вы теперь понимаете, насколько маршмеллоу сладкое на самом деле. Угу. Я один раз, ну, много таких съела. Ну вот представь, сколько ты сахара съела. Так что лучше его жарить и понимать, насколько оно сладкое. А, Ну не хочешь папке, дай папка съесть. Я могу съесть, я бабка. А что? Не, ну прикольно тянется, оно такое мягенькое, тепленькое, да? Мгм. Вообще и тянется так классно. Вот такое. Угу. Красиво. Красиво. Ага. Ничего. Ну вот, и одного кусочка достаточно, правда? да, потому что слишком сахарный. Я ну бы давай всё палочку съела. вылизывай. И можно палочки кинуть в костер. Мама, Пускай горят. знаешь что, обычно всякие блогеры вот сюда, до сюда вот прямо делают. А что я могу делать? На, такие- И кидай. такие. На. Не, я буду делать сливки свои. О, правильно, давай, моторику развивай. Надо именно взяться за центр, потому что она тогда не будет. Она там... Костерчик хороший сегодня. Ивана Купала 21 июня. По новому стилю, а то напишут, что 7 июля. Это уже по-старому. Классный костерчик первый раз зажгли такой. Знаешь что? Кстати, через костер раньше прыгали на Ивана Купалу. Типа очищались от всякого негатива, нечисти. А если на костер? Это когда... Что будет? Но я думаю, они прыгали не тогда, когда прям тут Мама, прям знаешь такие что? языки пламени. Я советую вот такую одну пожарить, и все, будет достаточно. Конечно. Кто хочет, Мгм. пускай хоть по 10. Смотрите, как Я палочки умею. сгорают бамбуковые. Можно её Никого не подправить, просит, чтобы ну, А вон наш старый мангал стоит, отдыхает. палка может еще упасть. Как пистолет. Я вот этой штучкой могу вот тут что-нибудь поделать. Ну, просто. Вот это одна упала, как ее положить потом на горячее. Ну, такой вот огонь, он Вообще именно классно, он такой красивый. Это идут окислительные процессы. Огонь это окисление. Кислород окисляет вот это дерево. Кстати, если чем-то это накрыть... Вообще то очень оно- красивый огонь, вообще такой прям аж как сказочный. Класс. Мама, пожалуйста, можешь мне палочку положить? Именно кислород нужен, да? Чтобы... Конечно, без кислорода потухнет. Мгм. Ну, мама, у тебя глаза слезятся, Но если близко стоять, то да. а сейчас... Не то, что слезятся, они подсыхают. Ну да. Теперь знаем, зачем моргание. Чтобы, ну, Чтобы смазывать. да. Ну, как бы да, это все знают. А если не моргать, то захлопнуть глаза. Холодная, да? Я тут картошку окучила и соломой застелила. Такая красотка теперь. Солома. Клубнику уже собираем, едим. Ну, было солнце, сейчас, видите, за деревьями. Спряталось все. Зато вот тут будет, смотрите, всегда жарко, где мы и делаем. Шок-контент. Красиво. Жук плавает в воде. Ага. И что, совсем не нагрелось? Немножко, Ну, чуть-чуть, да. Ну, мы же налили там часа 2 назад. Поздно. Кабачки растут, как кабаны. Такие мясистые. А мама, а почему это маленькое ведро не заполнено ничем? Ай, это ж все не заполнено. Хочу образовать вихрь. Леша, а дай мне, пожалуйста, палочку. Забыла полить надо. На асфальте можно рисовать. Посадила ж я эти арбузы. Арбузы, дыни. Забыла, надо полить. Сейчас надо. Вот, кстати, капуста хорошо.
брокколи. Помидоры что-то крутятся, я не знаю, что. От жары неужели? Хотя я поливаю часто. Тут уже висит что-то такое. Перцы, я не знаю, можно уже срывать или нет. Тут перцы. Мне нравится, когда так вверх растут красиво. Ой, тут уже тяжести. Ой-ой-ой, упали два. Уже их оторвать да съесть. То ветка он обломится. Тут усыпано. О, маленькие. Что-то их тут вообще... Ой, там и большой есть. Наверное, можно собирать, я думаю. Хотя они не такие сочные, конечно, как калифорнийские. О, мои огурчики уже как выросли. Красавчики будут попозже. Надо заняться поливкой.